Сегодня ночью во многих странах была произведена усиленная травля. Люди чувствовали химический запах, а утром после сна появились симптомы. Чувство неполного раскрытия легких, тяжесть дыхания, выделение мокроты, першение и покашливание. Это типичные признаки воздействия раздражителей, газов, химии и аэрозолей. Происходит некая адаптация, постепенно приучают организм к новому составу воздуха, измененная атмосфера. Снижение иммунитета. Хроническое раздражение легких ослабляет защиту организма, делая людей уязвимыми. Плюс фактор страха. Когда люди не знают, откуда источник, они готовы подчиниться. Маски, фильтры, вакцинация. Делают это преимущественно в вечернее и ночное время. Так проще списать это на туман или дым. Влажность и низкая температура ночью дает возможность аэрозолю дольше держаться у Земли. Разговоры о новых вирусах, ночные выбросы – это все часть разрушения старой среды обитания и переход к новому порядку. По поводу чистки воздуха и чистки организма после этой травли я уже много раз говорила по поводу гидролатов, пишите мне в личку, и предупреждала заранее, запасайтесь. Дальше. Сегодня ночью, 7 сентября, Россия нанесла очередные массированные обстрелы по территории Украины. Также Польша. Военные сообщили, что дрон «Шахед» залетел на территорию Польши. После чего оперативное командование воздушных сил Польши официально заявило, что привела истребители в состояние полной боевой готовности. Это уже не в первый и не в последний раз. Провокации будут нарастать. Учение «Запад-2025» Россия и Беларусь традиционно используют как прикрытие для масштабной военной мобилизации. Учения быстро могут перерасти в реальные действия. Польша выпустила объявление с просьбой для граждан Польши срочно покинуть Беларусь. Это тоже прямой сигнал. По официальной версии Минска в Беларуси задержан поляк за обвинение в шпионаже, который якобы работал на польские структуры. Беларусь использует этот инцидент как пропаганду и рычаг давления. Германия также возвращается к логике холодной войны. Все станции метро, все подвалы жилых домов, подземные гаражи – все будет переоборудовано под бомбоубежища. Параллельно они создают цифровой справочник убежищ в виде приложения, где каждый может найти ближайший подвал и спрятаться. В Берлине напрямую готовятся к прямому военному столкновению с Россией, и они этого не скрывают. Также заготавливают стратегический запас консервированных продуктов. А Трамп передал послание всему миру. Он переименовал Министерство обороны в Министерство войны. В принципе, так оно и должно звучать. Он играет на образе жесткого лидера, который не боится говорить прямо, показывая, что его политика будет строиться не на мягком управлении, а на реальной борьбе. После переименования он сразу написал: «Я люблю запах депортации по утрам. Чикаго скоро узнает, почему это называется Министерством войны». Чикаго тут выбрано не случайно. Город с высоким уровнем преступности и огромным количеством мигрантов, ставшим символом либерального провала. Министерство обороны США – это красивая обертка. В реальности США десятилетиями ведут не оборонительные, а агрессивные войны по всему миру.
Переименование – это как бы честное признание. Америка не защищается, она действует наступительно. Это послание не только внутри США, но и вовне. Мы больше не будем притворяться, мы сила, которая диктует войну. Это можно читать как манифест к переходу на новый этап мировой системы, когда маски сбрасываются, так положено. Война в Европе, Газа, конфликты вокруг Тайваня, передел мирового порядка. Украина как тренировочный полигон для отработки взаимодействия НАТО в реальных условиях. Украина – это точка входа, с которой начали передел мира. А дальше сценарий идет на всю Европу и Азию. Теперь это уже не скрывают и начинают открыто проговаривать.